Итак, друзья, всем привет! Хотелось бы разобрать такую проблему. Каждый любитель автомобиля сталкивается с такой проблемой, что щетки, дворники плохо вытирают, плохо справляются со своими задачами, а то и даже бывает скрипят. Так вот, в чем же бывает проблема? В первую очередь, на что нужно обратить внимание, то есть смотрим, дворник, сам дворник в направляющей болтаться не должен. То есть смотрим, если он болтается, то нужно подтянуть вот этот вот крюк направляющий. На это особое внимание уделяем. Также смотрим, чтобы крюк был параллельно стеклу. Если, допустим, вот так посмотреть, вот смотрим, крюк и стекло в принципе параллельно. Вот если же не так, то нужно будет снять сам дворник, и плоскогубцами аккуратненько его выровнять. Если он, например, смотрит сюда или сюда, аккуратненько его выравниваем, чтобы он был параллельно. И желательно круг придавить, немножко прижать, чтобы дворник туда встал четко и вот так вот не болтался. Вот. Почему же дворники скрипят? Также скрипят они от того, что направляющий дворников очень плохо прижимает к стеклу. Поэтому здесь смотрим, проверяем, допустим, поднимаем, очень слабо придавливается к стеклу, то желательно либо поменять направляющую, либо поменять пружину, что, конечно же, никто не делает. Как правило, либо меняют направляющие дворников, либо вот здесь вот берут и вот таким способом просто слегка изгибают саму направляющую, она уже силы больше, и придавливается неплохо, и дворники начинают вытирать. Также, что хочется разобрать, смотрим на сам дворник. Так, сейчас фокусируем. Вот, то есть смотрим дворник примерно, когда мы покупаем новый дворник, притупление где-то около миллиметра. Когда уже дворники изнашиваются, притупление становится даже около 2 или 1,5 миллиметра. Так вот, можно взять обычный станок для бритья одноразовый и пройти всю кромку щетки 1-2 раза. И уже дворники, можно сказать, подострятся и будут вытирать вам лучше и служить дольше. То есть это можно проделать со старыми стеклоочистителями. Также в некоторых автомобилях можно дворник просто перевернуть на 180 градусов. То есть здесь отсоединяем, переворачиваем дворник, вставляем в крюк. Тоже как выход. На этом все. Всем удачи и пока.